Сейчас. Вот Чехаска! Да я вижу, все есть. Чехаска! Мне кажется, что я на свои глаза увидел, серьезно. Мне тоже. Чехаска. Настоящая чехашка. Самых любимых дня в мире. Вот. А, нет, 3. Когда я родился, когда брат родился, мой младший. И когда я его видел первый раз. Всем пока, был я Стас. Вот с нами была Чехаска. Пока.